Вероятно, вы начали это видео из-за превью, но слушайте внимательно. Смотрите до конца, потому что еще до первой минуты ваше восприятие женщин изменится навсегда. Что если я скажу вам, что все, во что вы верите, в любви? Ложь. Возможно, вас убедили, что женщины влюбляются в самых добрых, богатых или привлекательных мужчин. Но правда в другом. Женщины не любят мужчин, по крайней мере, не так, как вы думаете. Они влюбляются не в ваше лицо, ваши деньги или даже в вашу личность. Они влюбляются во что-то более глубокое, более инстинктивное, более психологическое. Если вы этого не понимаете, вам всегда будет казаться, что любовь — это неразрешимая загадка. Но к концу этого видео вы не только поймете, как женщины думают, но и узнаете, как вызвать у них настолько сильные чувства, что они никогда вас не забудут. Прежде чем мы продолжим, у меня для вас есть кое-что особенное. Бесплатная электронная книга. Руководство по управлению женским разумом. В ней вы откроете секреты пробуждения желания в любой женщине. Скачайте ее прямо сейчас. Ссылка в описании или закрепленном комментарии. Перейдем к делу. Признак номер 1. Женщины вас не любят. Им нравится, как вы их заставляете чувствовать. Открою вам секрет, который большинство мужчин никогда не поймут. Женщина влюбляется не в ваше лицо, в ваш кошелек или даже в вашу личность. На самом деле она любит не то, как вы ее заставляете чувствовать. Все верно. Для женщины любовь — это не что-то логичное или структурированное. Это буря, эмоциональное переживание, от которого она не отпустит. Вы можете быть самым красивым, успешным и элегантным мужчиной в комнате. Но если вы не пробудите в ней что-то сильное, она забудет вас быстрее, чем старую новость. Психологи называют это эмоциональным впечатлением. Вот почему женщина может встретить двух мужчин в один день. Один говорит все правильно, но наводит на нее скуку. Другой бросает ей вызов, интригует и смешит до колик. Как думаешь, о ком она будет думать этой ночью? Это кажется несправедливым. Не правда ли? Ты можешь быть лучшим вариантом, самым стабильным, самым верным, и она все равно выберет того, с кем она чувствует себя живой. Вот тут-то и ошибается большинство мужчин. Они пытаются впечатлить ее достижениями или убедить логикой, но мужчины, которыми женщины по-настоящему одержимы, это те, кто создает эмоциональные американские горки. Смесь напряжения, желания, тайны и спокойствия. В итоге они гонятся за этой вершиной. Вы когда-нибудь задумывались, почему женщина возвращается к бывшему, даже поклявшись, что все кончено? Дело не в том, кто он, а в том, какие чувства он у нее вызывал. Признак номер 2. Чем больше ты за ней гоняешься, тем меньше она чувствует. Позволь мне задать тебе вопрос. Ты когда-нибудь отправлял сообщение и часами ждал ответа? Вы чувствовали эту тревогу, этот страх, что он теряет
интерес. Когда мужчина всегда доступен, постоянно пишет, всегда рядом. Это снимает все напряжение. А именно, напряжение делает влечение таким сильным. Вот суровая правда. Когда мужчина гонится, он разрушает то самое, что могло бы заставить ее влюбиться. Это простая человеческая психология. Мы ценим не то, что у нас уже есть, а то, что можем потерять. В тот момент, когда она чувствует, что вы у нее, ее мозг расслабляется, а когда расслабляется разум, влечение исчезает. Вот почему достойные мужчины не гонятся, а ведут. Они позволяют женщине приблизиться, а когда она это делает, не отдаются сразу полностью. Они создают тайну, заставляют ее гадать, потому что когда она перестает это делать, она начинает забывать о вас. Признак номер 3. Женщинам нужен не хороший мужчина, а непобедимый. Давайте поговорим об эпидемии хороших мужчин. Женщины говорят, что им нужен хороший мужчина, но на самом деле они ищут доброго, но не слабого. Многие мужчины путают доброту с покорностью. Они всему говорят «да». Никогда не навязываются, никогда не руководят. Никогда не отстаивают свои права. Но скажите мне вот что. Стали бы вы уважать того, кто никогда не бросает вам вызов? Доверились бы вы лидеру, который всегда уступает? Конечно, нет. Потому что вот в чем секрет женщин привлекает сила не физическая, а эмоциональная. Мужчина, который не сдается под давлением, не выпрашивает одобрения, который может даже уйти, если потребуется. Вот почему женщины так привязаны к стоическим мужчинам. Мужчинам, которые не реагируют импульсивно, сохраняют спокойствие посреди хаоса, которые не ломаются. Когда она испытывает его, а она это сделает и не ломается. Женщина не ищет другого друга или психотерапевта. Она ищет мужчину, который будет твердо стоять на своем, когда все вокруг него дрожит. Признак номер 4. Любовь. Это игра восприятия, а не реальность. Давайте рассмотрим одну из самых больших иллюзий о любви. Веру в то, что люди влюбляются, основываясь на реальных фактах. Возможно, вы думаете, что женщина влюбляется в вас из-за того, кто вы, что вы делаете или как вы к ней относитесь. Но правда в том, что он влюбляется не в вас, а в